Всем привет! Меня зовут Камила. В одном из прошлых видео я слепила Гудбоя и фигурку Чикен Гоуста. Всех этих персонажей вы можете посмотреть на моем канале. А сегодня покажу тебе, как слепить тревожного пса и сову гуманоида. Если хочешь, чтобы твоя работа попала в видео, присылай фото своих работ в мою группу ВК. Я начну с тревожной собаки. Автором этого существа является канадский художник и иллюстратор Тревор Хендерсон, который широко известен своими работами в жанре ужасов. Для работы буду использовать красный, белый, черный и терракотовый пластилин, а для того, чтобы фигурка была крепкой и устойчивой, сделаю каркас из проволоки. Тревожная собака – это существо белого цвета, у которого есть глаза, а зубы и губы довольно похожи на человеческие. Нижняя часть тела существа не видна ни на одной из фотографий, но можно предположить, что низ тела такой же истощенный, как и его верхняя часть тела. Руки монстра длинные и очень похожи на человеческие. На одном из первых изображений тревожной собаки заголовок гласит: «Ногти и пальцы ног щелкают в коридоре, как у тревожной собаки», объясняя имя данного существа и намекая на то, что при движении его ногти быстро соприкасаются с землей, как у взволнованного пса. Также Хендерсон нигде не упомянул, может ли существо причинять вред или оно является безвредным. В то время как буду лепить, хочу рассказать тебе небольшую историю об этом необычном существе. А ты напиши под видео, какой твой самый любимый персонаж из творений Тревора Хендерсона. Я прочту все ответы, а комментариям по теме поставлю сердечко. В одном городе было заброшенное здание. Оно было пятиэтажным, а шестой этаж был недостроен. Здание планировалось красивым и большим, но из-за ошибки в конструкции его забросили, и стройка остановилась. Вокруг здания забора не было, но вход туда был строго воспрещен. Однажды две девочки пошли туда из любопытства. Здание было старым, на стенах были разные граффити с непонятными словами и рисунками. Девочкам было немного страшно, но любопытство было сильнее страха, и они не спеша гуляли по зловещему месту. Было уже пора возвращаться домой, но одна из подруг предложила сыграть в прятки, а после игры сразу же пойти по домам. Тогда одна девочка сразу побежала на первый этаж прятаться, там она увидела дверь и зашла в нее, а вторая закрыла глаза и считала. Тем временем другая девочка, досчитав, пошла искать подружку. Первая девочка, которая убежала прятаться, все еще сидела в комнате, и вдруг она услышала за дверью быстрое цоканье, будто от когтей. Этот звук совсем не был похож на шум человеческих шагов. Она решила немного приоткрыть дверь, чтобы посмотреть в щель, кто там бегает, но шум стих, и девочка никого не заметила. Спустя время она начала волноваться, так как сидела и пряталась за дверью уже достаточно долго, а подруга ее так и не нашла. Подождав еще пару минут, девочке совсем надоело ждать, и она подумала, что ее подружка решила над ней подшутить, и вместо того, чтобы искать, пошла домой. Девочка вышла из-за двери и пошла на улицу, не подозревая, что на самом деле ее подруга все еще в этом здании, и что за ней следит то самое существо, чьи шаги были слышны из-за дверей. Тем временем вторая девочка искала свою подружку и вдруг услышала странный шум в соседней комнате. Она подумала, что там прячется ее подруга, и побежала туда. Но когда она забежала в комнату, откуда доносился звук, она замерла от неожиданности и страха. В дверном проеме стояло странное, долговязое существо. Оно замерло и с удивлением и любопытством смотрело на девочку своими черными глазами. Также у него было худое тело, белого цвета и длинные худые ноги и руки. От неожиданности девочка очень громко запищала, а существо в испуге бросилось убегать вглубь заброшенного здания. В этот момент девочка побежала на улицу и столкнулась там со своей подругой, и они, не оглядываясь, убежали домой. После они рассказали взрослым об увиденном и о том, что слышали, но те подумали, что девочки просто все придумали. Со временем было решено достроить то заброшенное здание. Там были строительные и ремонтные работы, но никто из строителей и других людей никогда не встречал это существо.
такая фигурка тревожной собаки у меня получилась. Если тебе нравится, подпишись на канал и не забудь нажать на значок колокольчика. Привет! Ага, собралось вас тут много. Хотел сказать, что работа выполнена круто. Мне вот все нравится. Единственное, мало ваших лайков под видео. Давайте поддержим Камилу за ее труд. А вам, ребята, желаю лепить так же классно, как она. Ну, в общем, я пошел. Точно, забыл вам сказать. Вы обязательно досмотрите видео полностью и увидите большого лонгхорс под конец ролика. Если честно, сам удивился. А как только найдешь его, напиши Камиле под видео. Переходим к следующему персонажу. Его название гуманоидная сова. Случай произошел около 20 лет назад с одной девушкой, которая приехала к родственникам в деревню. Она и стала первым очевидцем существа. Был самый сезон для сбора грибов, и девушка, само собой, не удержалась от похода в лес. Сделать это она решила в одиночку, так как думала, что скоро вернется домой, хоть она и была городским жителем, из-за чего плохо ориентировалась в лесу. В общем, несмотря на все уговоры родственников, девушка только звонко рассмеялась и, перехватив с собой корзинку, отправилась по грибы одна. Был теплый летний день, в лесу пахло хвоей, и повсюду было столько грибов, что разбегались глаза. Со временем вся корзина была полная, а девушка даже не заметила, как пролетело время. Начало смеркаться, и пора уже было возвращаться домой. Она оглянулась по сторонам и поняла, что стоит посреди совершенно незнакомой поляны, и вокруг нее дремучий лес. Девушка сразу поняла, что заблудилась. Сначала она старалась не падать духом, ходила кругами и пыталась найти выход из чащи, кричала, в надежде, что ее услышат охотники или кто-нибудь из грибников. Однако никого поблизости не было, и на ее зов где-то из чащи девушке отвечало лишь ее собственное эхо. Солнце уже село, и постепенно лес окутывала темнота. Окончательно выбившись из сил, девушка побрела, куда глаза глядят. Вскоре она вышла на небольшую поляну, посреди которой она увидела странный силуэт. Было уже достаточно темно, и девушка не могла разглядеть, кто же это стоит перед ней. Ей показалось, что это был человек, разве что одет он был немного странно, во что-то широкое, и ноги были у него очень тонкие. Впрочем, внешний вид незнакомца беспокоил тогда девушку меньше всего. Она была несказанно счастлива, что встретила в этой лесной глуши хотя бы одну живую душу. «Послушай», — обратилась она к силуэту, — «ты не знаешь, как мне выйти из этого леса?» В ответ была тишина. Силуэт ничего не ответил, лишь только поднял свою руку и показал куда-то. Девушка повернулась в ту сторону, куда показывал ей незнакомец, чтобы запомнить направление. Как только она отвернулась, то сразу же услышала рядом с собой очень громкий крик совы и взмах крыльев, как будто бы взлетела очень большая птица. Когда же она снова посмотрела на то место, где стоял ее спаситель, его там уже не было. Удивленная, она окинула взглядом всю поляну. Незнакомец как будто испарился. Лишь на том месте, где стоял силуэт, был след в виде примятой травы. Но никаких следов вокруг девушка не увидела. Незнакомец как будто исчез или взлетел, как птица. Девушка очень сильно испугалась, но ей ничего не оставалось иного, как пойти в том направлении, которое указал ей этот странный незнакомец. И, о чудо, буквально через несколько минут она увидела впереди свет и вышла на дорогу. Вернувшись домой, она все рассказала своим родственникам, которые к тому времени уже успели сильно за нее испугаться и собирались на поиски в лес. Да и вообще, местные жители не особо любили отпускать своих детей одних в лес. По деревне ходили слухи, что однажды в чаще леса охотники видели очень странное существо. Они описывали его как очень большую сову с руками без пальцев и красными отростками, а также лицом чем-то напоминающее человеческое. У него есть рот и зубы, а глаза полностью черные, с маленькими белыми зрачками. Также есть сведения о том, что существо обладает бессмертием. Вот и завершило это существо Хендерсона. Как по мне, моя сова получилась очень похожа на ту, что нарисовал художник.
Если понравилась сова гуманоид, ставь лайк. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Не забывайте поставить пальцы вверх и подписаться на канал, и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. А тем, кто напишет комментарий по теме, обязательно отвечу и, возможно, добавлю в следующее видео. Хоп, какой я прыгучий. Я просто думал взлететь как сова, но не получилось. Сова, успокойся, я птиц не боюсь. Решила она меня тут напугать уканьем. Ну что ж, ребята, так как видео подходит к концу, предлагаю поставить лайк и посмотреть на ваши работы. Пока-пока.